Добрый день, уважаемые друзья, подписчики нашей инстаграм-страницы. Сегодня я, Каирбекова Заурик Тугуловна, врач-гинеколог-эндокринолог, репродуктолог Института репродуктивной медицины города Шымкент. Сегодня я бы хотела с вами обсудить один очень важный вопрос. Как подготовиться к программе ЭКО? Что нужно для этого сделать, чтобы получить долгожданного, живого, здорового ребенка? А нужно правильно провести предгравидарную подготовку. А что такое предгравидарная подготовка? Предгравидарная подготовка – это комплекс диагностических, профилактических и лечебных мероприятий, который направлен на оценку состояния здоровья и готовности супружеской пары к зачатию, к вынашиванию беременности и рождению здорового ребенка. Нужно оценить факторы риска, которые могут быть как и медицинскими, социально-экономическими, культурными, и провести мероприятия по улучшению и устранению воздействия этих факторов. Сегодня наше обсуждение я хотела бы начать с эндокринного статуса женщины. Многие из вас, которые сейчас меня слушают, меня смотрят, неоднократно уже в своей жизни сдавали, наверное, кровь на гормоны. Я хочу сразу сказать, любое повышение или понижение показателей гормонального фона обязательно нужно корректировать. Почему? Допустим, возьмем такой важный гормон, как пролактин. Гиперпролактинемия обязательно нуждается в коррекции. Почему? Потому что в результате, если мы не будем его корректировать, мы можем получить отрицательный результат на ЭКО и в дальнейшем, если даже беременность наступит, в дальнейшем невынашивание беременности. Также это относится и к гиперандрогении, когда много мужских половых гормонов, гипо- и гиперфункции щитовидной железы. Здесь я хотела обратить ваше внимание, что, допустим, тиреотропный гормон, ТТГ, который мы сдаем обязательно перед тем, как планировать беременность, в норме у здоровых женщин, которые не планируют беременности, он у нас варьирует показатель его от 0,4 до 4. Но женщины, которые начинают планировать беременность, этот показатель должен быть не более 2,5. Если у таких женщин мы нашли, что ТТГ больше 2,5 и есть жалобы, обязательно идет коррекция таких гормонов. Также, что относится к гиперфункции щитовидной железы, к аутоиммунному тиреидиту, обязательно нужна коррекция перед тем, как планировать беременность, как проводить программу ЭКО. Что касается такого эндокринного заболевания, как сахарный диабет. Что сахарный диабет первого, второго типа обязательно нуждается в коррекции. Он должен быть в стадии компенсации. Этим, конечно, занимаются наши врачи-эндокринологи. Только с разрешения эндокринолога мы можем начать планировать беременность или программу ЭКО. Если у пациентки индекс массы тела 30 и более, мы ставим такой диагноз, как ожирение. Конечно, мы должны обязательно корректировать такое состояние. Почему? Потому что это в итоге ухудшает качество наших ooцитов, то есть яйцеклеток, и может привести к невынашиванию беременности. Поэтому таких пациентов мы обязательно в течение нескольких месяцев корректируем им вес, обязательно корректируем им углеводный, жировой, липидный обмен, который часто встречается при таких заболеваниях. Если мы дальше перейдем к обсуждению нашей темы, то второй вопрос, на который я хотела бы обсудить с вами, это инфекции, передаваемые половым путем. Нужно их лечить или нет? Конечно, обязательно нужно лечить. Почему? Потому что завтра мы можем получить невынашивание беременность, или замершую беременность, или самопроизвольный аборт. Поэтому таких пациентов обязательно мы назначаем антибактериальную терапию, контрольные анализы, и при только отрицательном результате мы можем планировать беременность. Это же и касается воспалительных заболеваний органов малого таза и также нарушения микробиоциноза влагалища, то есть по-другому бактериальный вагиноз. Почему его надо лечить? Уже были проведены много исследований, и было уже доказано, что при бактериальном вагинозе в 3-4 раза повышается риск преждевременных родов.
и в 5-7 раз повышается послеродовые эндометриты. Поэтому такие состояния, о которых мы сейчас с вами говорили, обязательно нуждаются в коррекции. Может, многим из вас, кто меня сейчас слушает, поставили такой диагноз тонкий эндометрий. Естественно, конечно, если такой диагноз выставлен, мы можем провести программу ЭКО, стимуляцию, пункцию, получить эмбрионы, но мы должны их обязательно заморозить и лечить состояние тонкого эндометрия. Почему? Потому что на тонкий эндометрий мы никогда не будем делать подсадку. Поэтому такие женщины у нас в течение нескольких месяцев, иногда бывает от 3 до 6 месяцев, получают лечение, тоже противовоспалительную терапию, иммуномодулирующую терапию и обязательно физиолечение. В нашем головном центре, который находится в городе Алматы, Институт репродуктивной медицины, есть УЗИ-кавитационный аппарат, который очень хорошо лечит такие состояния. Что касаемо лапары и гистероскопии, кому нужно делать лапароскопию? Это пациентам, которые на гистеросальпингографии или на УЗИ был выставлен диагноз гидросальпинг. Что такое гидросальпинг? Это когда жидкость у нас в трубе. Почему мы должны убирать такие трубы? Потому что, во-первых, они функционально уже не активны, и эта жидкость, к сожалению, обладает мощным эмбриотоксическим действием, то есть вызывает замершие беременности и самопроизвольные выкидыши. Конечно, мы убираем трубы, которые у нас функционально неактивны. Обязательно. Следующее, что я хотела сказать, миоматоз, миома матки. У многих, наверное, такой диагноз был когда-то выставлен. Если миоматозных узлов много и они больших размеров, конечно, такая пациентка нуждается в консервативной миомэктомии. И я хотела бы сказать, что в нашем центре в этом году мы получили 285 квот на лапароскопические операции. Кому показана гистероскопия? Это женщинам, у которых идет подозрение на внутриматочную синехию, то есть когда есть спайки внутри матки, когда идут подозрения на гиперпластические процессы, на полипы, субмукозное расположение миоматозного узла, на эндометриоз. Также когда мы подозреваем хронический эндометрит, дополнительно мы делаем обследование на папиль, биопсию. Когда идет аномалия развития матки, двурогая матка, перегородка матки, конечно, такие состояния обязательно нужно корректировать. И я хочу сказать, также в этом году наш центр получил 500 квот на гистероскопию. Также я хотела поговорить о таких часто встречаемых гинекологических заболеваний, как эндометриоз и поликистоз яичников. Эндометриоз, что происходит при этом заболевании? Нарушается имплантация, нарушается оплодотворение. Поэтому таких пациентов обязательно мы корректируем в течение 3 месяцев, потом берем в программу ЭКО. Что касаемо поликистоза яичников, уже проведено много исследований по этому заболеванию, и уже 40% из этих женщин, которые имеют такое заболевание, 40% заканчивается самопроизвольными выкидышами. Поэтому мы обязательно корректируем, лечим такое заболевание. Надо будет 3-6 месяцев, потом только берем программу ЭКО. Что я еще хотела сказать? Допустим, супружеская пара, у которой первичное бесплодие, то есть никогда не было беременности и длительное оно по своему времени, или супружеская пара, у которой родился ребенок с какими-то генетическими заболеваниями, или рождение ребенка с врожденными пороками развития плода. Такие пациентки у нас обязательно, не только пациентки из супружеские пары обязательно сдают анализ на кариотип, чтобы исключить патологию кариотипа. Там может и встречаться и мозаицизм, может встречаться и транслокация. Конечно, таких пациентов мы сразу отправляем в генетику для того, чтобы получить заключение, какой генетический риск, низкий или высокий. И обязательно таким пациентам
которые у нас с такими патологиями кариотипа, мы обязательно, когда проводим ЭКО, делаем предимплантационную генетику, то есть ПГД-диагностику. Также мы сдаем кровь на волчаночный антикоагулянт. Для чего? Для того, чтобы исключить антифосфолипидный синдром. Если у пациентов в анамнезе было привычное невынашивание, то есть спонтанное прерывание беременности больше 2 и более, то обязательно такие пациенты дополнительно у нас обследуются на тромбофилию. Если мы находим какие-то нарушения в показателях крови, обязательно консультация гематолога и коррекция этого состояния перед планированием беременности. Вы можете сейчас у меня спросить, а какие нужно принимать витамины или что нужно принимать в предгравидарной подготовке, чтобы получить здорового ребенка. Я хочу вам сказать, на первом месте стоят у нас это фолаты, фолиевая кислота. Мы ее назначаем для чего? Для профилактики врожденных пороков развития плода, таких как дефекты невральной трубки, болезнь Дауна, синдром Эдвардса и многие другие. Фолиевую кислоту обязательно принимает супруга, пациентка совместно с мужем в течение 3-6 месяцев до планируемой беременности. Если у вас есть дефициты йода, витамина D, железа, то есть низкий гемоглобин, анемию вам выставили, обязательно такие состояния обязательно нужно лечить у соответствующих специалистов, того же гематолога, терапевта, уролога, нефролога. Вот что сегодня я хотела с вами обсудить, я постаралась за эти 10 минут вам рассказать. Поэтому, если у кого-то остались какие-то вопросы, я с удовольствием отвечу вам на своей инстаграм-странице и на странице РМ Шымкент. Спасибо вам большое за внимание. Если мы будем выполнять все мероприятия, о которых я сейчас говорила вам, то у нас увеличиваются шансы к положительному результату ЭКО, к вынашиванию беременности и получению в итоге здорового, живого ребенка. Спасибо вам большое за внимание. До встречи в наших эфирах.